себе сейчас с этим, и это второй урок. Представляете, 2 дня прошло, а уже второй урок. Представляете? Я не представлял. И, конечно же, я буду представлять. Да, ребята, что у меня почему-то кашляюсь. Ну, понятно. Петлись, вы хотите, чтобы я снимал 3-й урок, поставьте мне лайк. Ну ладно. Ну ладно, я буду снимать видео часто и часто и часто. А то вы меня забыли, когда я не снимал видео, не было мнения моей скотки. Ну ладно. Ну, если, ребят, если вы понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь. С вами всем пока. Ладно, все.